1896 год. Венчание на царство государя-императора Николая II. Год спустя. Базель. Первый конгресс сионистов. Во время его работы группа участников собирается на вилле Дрейфуса. Основатель движения Герцель читает документ, известный ныне как «Протоколы сионских мудрецов». Одна из изложенных в нем идей – свержение монархии. Однако этот документ попал в руки царской разведки еще при Александре III. Он хранился у начальника его охраны генерала Черевина. Итак, архивы свидетельствуют. Сохранился акт передачи этого документа Черевиным новому императору, наследнику Николаю Александровичу в 1896 году, поскольку Черевин умер 17 февраля, и он написал короткую записку завещания передать мой дневник и протоколы сионских мудрецов молодому генералу-императору. Но о планах зла государь узнает не только из протоколов. Царь могучий, царь державный. Утро 12 марта 1901 года Николай II отправляется в Гатчину. Здесь хранится конверт с надписью Павла I. «Вскрыть потомку нашему в столетний день моей кончины». Государь и государыня выезжают в приподнятом настроении. Возвращаются в гнетущем молчании. Конверт хранил страшные пророчества вещего монаха Авеля о судьбе династии и России. С тех пор император часто говорил о 18-м годе как о роковом. Два года спустя. Саров. Празднования, связанные с прославлением мощей Серафима Саровского. Прибывает царская семья. Вскоре в этом доме царь и царица встретятся с блаженной Пашей Саровской. И она повторит жуткие пророчества. «Я вам не верю!» — воскликнет государыня. Тогда блаженная достанет кусок красной материи и скажет: «Это твоему сынишке на штанишки. Когда он родится, тогда и поверишь». Через год в царской семье родится наследник. Да, пророчество Паши Саровской сбылось. У государя родился наследник. В честь этого события монахини монастыря посадили вот это дерево, лиственницу. Но это необычное дерево. По большим праздникам, как, например, сегодня, День иконы умиления, оно благоухает, необычайно благоухает смолой в радиусе нескольких метров. И еще одна странная, может быть, даже страшная особенность. Смола этого дерева красного цвета. И когда обращаешь внимание на те капли, которые выступают из-под коры, порой кажется, что это капли крови. Впрочем, вы можете посмотреть сами.
1911 год. Среди столичных премьер драма Лопе де Вега, которая ни до этого, ни после в России не ставилась. Она называлась «Великий князь Московский» и с сочувствием описывала судьбу засланного иезуитами Лжедмитрия I. Россию словно готовили к новому, смутному времени. – 1914 год. Гвардейский экипаж. В феврале 17-го он изменит императору одним из первых. И кто приведет его в распоряжение Государственной Думы, щеголяя красным бантом на груди? Один из ближайших родственников царя, великий князь Кирилл Владимирович. Кругом измена и трусость, и обман. Это произошло около полуночи 2 марта или 15-го по новому стилю. Поезд, в котором свершилась трагедия, уже наутро доставил императора в иную Россию, в страну, над которой из десятилетия в десятилетие теперь будет витать дух предательства. Говоря об измене, Николай II имел в виду не только свое окружение. Еще в 14 году удивительную фразу написал о царе философ Василий Розанов. «Государь один смотрит на вещи не с точки зрения нашего поколения, но всех поколений Отечества, и бывших, и будущих». Клятва 1613 года, данная основателю династии Романовых царю Михаилу Федоровичу, связала все поколения русских людей. Утвержденная грамота Церковного и Земского собора оканчивается словами: «Да будет твердо и неразрушимо в предыдущие лета, в роды и роды». Такова была клятва не только перед троном, но и перед Богом. Царь земной – живая икона Царя Небесного. И русский народ предал богопомазанного царя точно так же, как скрепленный заветом с Господом Богом Израиль предал Иисуса. Державное могущество. Сколь слабой окажется эта видимая мощь. Потерявший веру народ утрачивает незримую поддержку Бога. Он становится игралищем столь же невидимых сил зла. Она уже готовится стать полигоном для социальных экспериментов и братоубийственной бойней. Она бредет, не ведая куда. Николай II оставался одним из немногих, кто воспринимал всенародную клятву 1613 года всерьез. Неужели из-за малодушия он отрекся от трона за себя и цесаревича Алексея? А может быть, царь пытался избавить народ свой от греха измены Романовым? В библиотеке храма Святого Александра Невского в Обскове хранится скромная по виду книга. Это томик Ветхого Завета, потертый, изданный в Англии где-то в конце прошлого века. Он был найден в том самом вагоне, в котором произошло отречение царя, так называемое отречение царя. Итак,
С высокой степенью вероятности можно говорить, что томик Ветхого Завета, принадлежавший самому царю, мог быть использован только им. Именно ему принадлежат подчеркивания простым карандашом. Тем более, что впоследствии это подтвердила и графологическая экспертиза, сделанная экспертами МВД. Царь понимал, что каждое слово Писания – это прообраз современных ему актуальных событий, что все новости находятся в Библии. Итак, что он подчеркивал? «И возвратился Моисей ко Господу и сказал: О Господи, народ сей сделал великий грех тем, что сделал себе золотого бога. Итак, далее подчеркнуто, простишь ли грехи их? А если нет, то изгладь меня из книги твоей, в которую ты вписал. Господь сказал Моисею: того, кто согрешил предо мною, изглажу из книги моей». А царь все читал. «По числу 40 дней, в которые вы обозревали землю, вы понесете наказание за грехи ваши 40 лет». Далее подчеркнуто: год за день, дабы вы познали, что значит быть оставленным мною. Здесь карандаш государя оторвался от бумаги. Царь-искупитель, наверное, задумался, но он был спокоен. Голос его совести был созвучен вести свыше. Романовых не стало на престоле. Великая клятва была нарушена. Вскоре словно обрушилось что-то сдерживающее. Была принята декларация Бальфура о создании еврейского национального очага в Палестине. Многим православным это напомнило исполнение пророчества. В последние времена в золотые ворота Иерусалима войдет тот, кто рожден будет в колене Дановом – Антихрист. Меж тем в молебстве Временному правительству приняла участие значительная часть духовенства. Кульминация измены. «2 марта, как вы знаете, 1917 года буржуазия российская пришла к власти, установила свое господство в лице Временного правительства во главе с князем Георгием Евстигнеевичем Львовым. И вы знаете, что первое сделал Львов? Это удивительно. Когда глава государства, у него тысячи проблем, если не сказать десятки тысяч, понимаете, ну, хлеб, там, транспорт, беспорядки, там, армия, там, солдаты, на фронт рушатся, да? Он делает две вещи. Во-первых, он отдает, значит, досье с протоколами Винаверу, представителям сионской группы в правительстве, члену кадетской партии. А затем он посылает казачий отряд на станцию Лавра, Троице-Сергиева Лавра, чтобы уничтожить тираж книги Нилуса «Близ есть при дверях», что было и сделано. Тираж был сожжен. Случайно сохранилось 600 экземпляров из 5000, которые разошлись по свету и были началом информации для европейцев и для русских, послужили источником перевода. Именно это издание на европейские языки. Всего протоколы было переведены на 80 языков. Да, тексты протоколов сионских мудрецов, наложенные на события революции в России, стали тогда убедительными для многих. Казалось, Россия и весь мир остались без того, кого апостол Павел называет удерживающим явление Антихриста. «И ныне вы знаете, — пишет он, — что удерживает ему явиться в свое время, ибо тайна беззакония уже в действии, только не совершится до тех пор, пока не будет взят от среды, удерживающий теперь». Блаженный Феофилакт поясняет: когда будет взято от среды римское государство, тогда он придет.
потому что до тех пор, пока будут бояться этого государства, никто скоро не подчинится Антихристу. Когда же оно будет разрушено, тогда воцарится безначалие, и он стремиться будет похитить человеческую и божественную власть. Однако власть римских императоров была чудесным образом претворена в православное царство при Константине Великом. Оно, это государство, и стало оградой Церкви Христовой от внешних врагов. А затем удерживающая роль Византии перешла в Россию и в ее столицу, Третий Рим, Москву. Эта миссия России была ясна даже Энгельсу. Он писал: «Ни одна революция в Европе не может произойти до тех пор, пока существует российское государство в его нынешнем виде». И вот свершилось. Кульминацией атак слуг Антихриста на Третий Рим стало убийство православного императора. По мнению ряда исследователей, каббалистическая надпись на стене Ипатьевского дома обозначает: здесь по приказу тайных сил царь был принесен в жертву для разрушения государства. О сем извещаются все народы. 16 июля 1918 года императрица сделала последнюю запись в своем дневнике, буквально за 2 часа до своей мученической кончины. Она писала о последнем дне и написала о том, что в этот день они читали книгу пророка Амоса. Эта ветхозаветная книга совсем небольшая, состоит всего из 9 глав, и, несомненно, в этот день они прочли ее всю. Меж тем, в этой книге содержится страшное пророчество о судьбе цареубийц и страшная Божия клятва возмездия. Там написано так: «Не пощажу его, потому что он пережег кости царя Едомского в известь». Тела убиенных облили бензином и подожгли в соответствии с иудейской практикой, с иудейской ритуальной практикой всесожжения, жертвоприношения, которое называется Холокост. Так было выполнено предписанное каббалистической книгой Загар. Цитата: «Только тогда Бог примет молитву, когда сгинет владыка». О них ведь написано: «Умер царь египетский, и вскоре вздохнули сыны Израиля от рабства». Очень важно свидетельство одного из убийц. Всего в убийстве было задействовано 146 человек. Это Исайя Родзинского. На него как-то меньше обращали внимание. Между тем, этот преступник был сжигателем тела государя-императора. Лично он это делал, якобы. Свои показания он дал в 1964 году, будучи уже в весьма преклонном возрасте, российскому телевидению, вероятно, ЦТ. И это было записано и внесено публицистом Алексеевым в свою книгу «Гибель царской семьи. Показания Родзинского», где он говорит, что голова государя-императора Николая Александровича была отсечена и перевезена специальным курьером в заспиртованном виде в Москву председателю в ЦИК Свердлову в окованном железом сундуке. Версия о том, что якобы голова была отсечена и переведена в сосуде со спиртом в Москву руководителем государства, она имеется и в других источниках. Так, председатель ВСНХ Валерьян Куйбышев, человек очень серьезный, который никаким юмором не обладал, он свидетельствует, что якобы видел в Кремле сосуд с заспиртованной головой Николая II при усах и бороде. Родиков сообщает и подтверждение этой версии, исходящей от капитана Булыгина, помощника следователя Соколова. Кстати, материалы следователя Соколова, они находятся здесь, в Москве, они переданы герцогом Лихтенштейнским, и, значит, нужно ими заняться серьезно. Они все здесь. Меня судьба привела в Париж, в библиотеку Парижского православного центра Святого Георгия, Сент-Джордж. И эта библиотека замечательная. В нем оказался экземпляр журнала «Двуглавый орел» за 29 год, где была помещена статья некого лица со ссылкой
на газету Weichsel Zeitung и на немецкого пастора Купч Ризенбурга, которым якобы явился какой-то беглый солдат из Советской России и рассказал эту историю. То есть рассказал историю об отсечении головы и о том, как эта голова была доставлена в Кремль руководителем советского государства. Что, значит, в чемодане находилась голова убитого царя. И, значит, она демонстрировалась 2 раза в подсобном помещении Кремля, в коптерке в такой. Значит, первый раз, когда свидетельствовали факт привоза вот этого страшного подарка, а второй раз, когда его сжигали. Причем интересно, что были составлены протоколы о свидетельстве, да, о свидетельствования этого страшного подарка, то есть стеклянные бутыли, значит, в которой плавала эта голова, да. И, значит, есть протокол, якобы подписанный Троцким, Ленина там не было, и другими руководителями советского государства, самыми высшими. Значит, это было 27 июля, когда была предъявлена екатеринбургская посылка. И, значит, второй раз это было в ночь с 27 на 28 июля, когда сжигали. И, значит, тоже был составлен протокол. Протокол имеет подписи всех, значит, высших руководителей. Ну, Бухарин, Смирнов, Эйдук, Радок, Петерс, Балабанова, Дзержинский, Каменев, Калантай, Лацис. Достаточно громкие имена. И вот весь вопрос там, как нам найти этот протокол, где он? Он должен быть в бумагах Владимира Дмитриевича Бонч-Бруевича, который был управляющим делами Совета народных комиссаров, поскольку протокол составлялся чуть ли не им. Достоверность свидетельства может вызвать сомнения, однако вспомним сон святого праведного Иоанна Кронштадтского в 1908 году. Царь предстал отцу Иоанну и сказал, что пострадал за всех христиан. Но могилы моей не ищите, ее трудно найти. С точки зрения войны символов, выбор места убийства, Ипатьевский дом, не случайен. Именно в Ипатьевском монастыре основоположник династии Романовых Михаил Федорович получил известие об избрании его на царство. Цареубийцы XX века сочли, что конец ненавистной им династии должен наступить именно так, знаменательно. После революции в царя мог пострелять каждый. Вот так. Представитель нашего поколения удивится, стоит ли останавливаться на этих особенностях средневекового мышления с его пророчествами, знамениями, чудесами, пожмет плечами и отправится читать Нострадамуса. Меж тем, отец Павел Флоренский писал, некоторые жизненные явления порой до странности точно входят в рамки, назначенные им символикой. В этом видится не прихоть воображения, подтверждаемого несколькими случайными совпадениями, но подлинный закон, открытый интуитивно. Мистическое понимание истории сегодня утрачено почти напрочь. Однако
Именно здесь, в подклете храма Вознесения, была обретена чудотворная икона Державной Божией Матери. Это произошло 2 марта 1917 года, в день отречения русского царя Николая II от престола. Державная икона трижды являлась во сне крестьянки Андриановой. Голос указал искать ее в Коломенском. И, наконец, отмытая черная доска, найденная в подклете, явила скорбный лик Богородицы. Сюжет очень необычен, сюжет своеобразный. Первый образ, когда Богоматерь держит державу. Но держава здесь своеобразная. Настоящая держава, она имеет еще такие признаки, что имеет обручи поперечные, и держава венчается крестом. Здесь, на этой иконе такого нет, таких элементов державы нет. Но как многие специалисты говорят, и вообще духовные люди говорят, что такое изображение державы является символом обезглавленной России. Сокровенна истинная история России. Страны, укрытой пурпурным амофором Царицы Небесной. Неявная, священная история, непонятна многим из нашего поколения. Однако она реальна. Это подтверждает и целая цепь мистических связанных событий, протянувшиеся сквозь века. Вскоре после обретения образа Державной Божьей Матери монахини Вознесенского Кремлевского монастыря установили: прежде икона принадлежала их обители. В Вознесенскую же церковь села Коломенского, которая испокон веков принадлежала русским царям, державную передали в 1812 году, а именно перед вступлением в Москву того, кого многие русские считали предтечей Антихриста – Наполеона. Его приближение сопровождалось множеством знамений. Иеромонах Ефимий писал: «А разве не видели богоугодные очи праведников, как перед самым вступлением Наполеона в Москву из Кремля через Спасские ворота выходили, отрясая прах с ног своих, угодники московские?» Видение, подобное бывшему в 1812 году, зафиксировано и в XVI веке. Оно связано с чудесным избавлением Москвы от нашествия татар. Через те же Спасские ворота, повествует Никоновская патриаршая летопись, множество угодников Божьих выносит из погрязшего в грехе города величайшую святыню – икону Владимирской Божьей Матери. Но небесные покровители московские, святой Сергий и святой Варлаам, умоляют чудотворцев возвратиться в покидаемую столицу. Так и в 17 году. Молитвами праведников Матерь Божья не оставила России. Патриарх Тихон, это он написал акафист державный, и само название явленной иконе дал, видимо, он. Место у Спасских ворот мистическое в нашей истории. Накануне революции именно здесь композитор Скрябин планировал организовать грандиозную мистерию. Считавший себя антихристом, автор напрямую связывал это действо с концом света. Скрябин не дожил до осуществления своей идеи. Однако нынешние рок-шоу уже прочно обосновались на этом святом для русских месте. Здесь же, на Красной площади, в 1918 году впервые официально праздновали 1 мая. Новый праздник пришелся на день предательства Иисуса Иудой. Как же молиться надо было за Россию, чтобы гнев Божий не покарал за такое кощунство? Да, долготерпением своим Царь Небесный остается со страной нашей. Об этом свидетельствует и державная. Да, и Иисус Христос, здесь мы видим на этой иконе, что это не младенец, изображен в виде отрока. И что интересно, тоже такой момент, что ведь Христос, Он не сидит на коленях у Божьей Матери, вот, а Христос тоже восседает на троне. То есть Он сидит, находится
как говорят, в лоне Богоматери. Меж тем, дьявольская пародия обнаглела до такой степени, что готова взгромоздиться на трон. Пепел сожженного Лжедмитрия развеяли выстрелом из пушки. Увы, история учит тому, что она ничему не учит. Вот священники-раскольники венчают на царство человека, именуемого Романовым Дальским. Он называет себя сыном цесаревича Алексея, якобы чудесным образом спасенного членами Мальтийского ордена. Говорят, что это якобы коронация, якобы царя, никакого не было коронации, все ставят в кавычки, все под вопросом, а Господь говорит, нет, оно как есть, так и есть, ибо все совершается по воле Господней. И тогда говорят, что тот, кто короновал, один из них, это из Киевской патриархии, она не закон, она не легитимна. А легитимна ли русская православная церковь и Московская патриархия? Вопрос. Церковь создана в 27 году НКВД как новая церковь и не имеет правопреемственности. Но мы прощая их грехи, даем им возможность сейчас быть духовной частью церкви и даже благословляем всех патриархов, существующих, на то, чтобы они были и существовали как митрополиты. С нами много чудесных явлений происходило. Много. Наталья, так он при коронации в храме, на Крыму тоже. Да, при коронации тоже было очень интересное явление. При богопомазании Богоматерь как бы вышла из иконы и отразилась напротив меня в позе, как я сидела на кресле, на троне. Ее увидели монахи и потом сказали после коронации. Я думала, наверное, это зафиксировано где-то на пленке или на фото. И я нашла это фото. Могу вам показать. В общем, все было, конечно, на очень высоком божественном уровне. Очень часто проявляются на фотографиях вот за спиной такие крылья белые. Опираться будем на аристократию преданных православных людей. Но не более того. Ибо сколько было предателей за всю историю России, даже среди аристократии. Предателей мы не воспринимаем и не воспримем. И тем более людей, которые не будут подчиняться к титулу Российской Православной Церкви, императору Всероссийскому, не принесут присягу, будучи это самые знаменитые дворянские роды, они будут просто уничтожены, что было в истории России не первый раз. Мы уничтожали многие роды, еще с Ивана Грозного. Уничтожим их, откровенно уничтожим. Возможность декоративной монархии чревата и столь же анекдотичной аристократией. Лжеаристократия множится сейчас путем вовлечения различных людей от Кобзона до Березовского, Чубайса в ордена Константина Великого, Орла, Мальтийского. Характерно, что человек, посвящающий в мальтийцы, называет себя принцем, чья генеалогия восходит к императору Византии. На самом же деле он является бывшим итальянским парфюмером Энрико Виго. Настоящее подлинное дворянство в свое время вышло из идеи служения идеи трона и Богу. Возникает вопрос самоидентификации новой аристократии. Что думают о себе все эти темные бизнесмены, жулики, ставшие вдруг членами орденов? Неужели они всерьез считают, что настолько велика их заслуга перед Отечеством, которое лежит в руинах? Или они просто инфантильно играют в шпаги и ленты? А может быть, они действительно сознают, или у них просыпается это сознание, что именно они, пародийная аристократия, будет иерархической опорой пародийной монархии, которая сейчас, возможно, и готовится для русского народа. Наверное, главным претендентом на русский трон некоторым приказано видеть представителя смуглой династии Георгия Гогенцоллерна, правнука великого князя Кирилла Владимировича, изменника,
который ходил после революции и щеголял с красным бантом на груди. Человека, который в эмиграции незаконно объявил себя императором Кириллом I. Но для нас, наверное, самым интересным, самым любопытным является даже не это. Стоит вспомнить, что император Николай II в соответствии с законом об императорской фамилии запретил Кириллу Владимировичу брак с его двоюродной сестрой, близкородственный брак. Запрет был нарушен. В чем здесь секрет? Интересно, что в средние века тех, кто рождался от таких близкородственных браков, называли драконами. Любопытное название. С чем оно связано? Не связано ли оно с той каббалистической тайной крови, согласно которой близкородственные браки позволяют усиливать в человеке некие специфические, загадочные для нас качества? Любопытно и то, что некоторые специалисты, например, Леонид Болотин, говорит о том, что близкородственный брак открывает некие двери, дает пропуск к родству со специфической еврейской аристократией, с представителями колена Данова. Стоит напомнить, что, согласно православной традиции, именно из колена Данова будет рожден Антихрист. Так вот, что происходит. Кирилл Владимирович женится на своей двоюродной сестре, у них рождается сын Владимир. Кто становится супругой Владимира? Это дама из некоего рода золотницких, тифлисских евреев. В молодости она выступала в варьете, а потом вышла замуж за некоего господина Кирби. Кирби был близким родственником известного нам банкира Янкеля Шифа, человека, кстати, финансировавшего русскую революцию. Вторым браком золотницкой Кирби вышла за Романова, за Владимира Романова. Таким образом, Владимир Романов получил доступ к родству с некой специфической кровью. Еще недавно покойный ныне Владимир говорил о внуке. Конечно, он сейчас еще очень молод, ему только что исполнилось 10 лет, но он вполне сознает свое положение и относится к этому серьезно. Но тут я могу привести маленький анекдот. Однажды к нему подошел один из его товарищей и сказал: «Ты знаешь, мой папа мне сказал, что я должен быть с тобой очень вежлив и мил, потому что ты когда-нибудь можешь стать французским президентом». Мой внук мне рассказал, что он на него посмотрел, сказать, что французским президентом я, по всей вероятности, никогда не буду. Но русским императором, может быть, буду. Однако наше поколение рискует запятнать себя новым предательством, изменой грядущему самодержцу. Обывателю красочно расписывают демократический опыт западных декоративных монархий, соблазняют обогащением граждан за счет хранящихся в зарубежных банках царских авуаров, пытаются выправить на свой вкус некоторые ветви династического древа Романовых, а в итоге посадить управляемого царя в интересах сиюминутной политики и экономического гешефта. И как слабы голоса о главном условии возвращения монарха – покаянии. Оно же немыслимо без воцерковления народа. К тому же, возможно, еще предстоит учредить особый чин покаяния в наследном грехе измены последнему императору. Меж тем, до ныне не утихает злоба известных сил, обращенная к памяти царской семьи. За последние несколько лет часовня, установленная на месте Ипатьевского дома, горела трижды. Царь – живая икона Божия. Поэтому уместно вспомнить, что единственное обвинение, которое отверг Спаситель, это было обвинение в политической деятельности. Так и приход царя – вопрос не политический. Точно так же монархию мы не можем назвать общественно-политическим строем. Именно поэтому не возникает ни одной серьезной монархической политической партии. Именно поэтому политическое встраивание в право-левый фронт, в эту горизонталь мира всего, для монархистов совершенно бесплодно.
у монархии не горизонтальная, у нее вертикальная проекция. Поэтому царя мы получим от Бога. 22-й год. Владивосток. Последний в нашей истории Преамурский земский собор. На нем измена Богу и трону была осознана как земский общенародный грех. Не случайно душой собора стал генерал Дитерихс, один из руководителей расследования убийства царской семьи. Преамурский собор – прообраз собора грядущего. Ему, как и собору 1613 года, предстоит положить конец новому смутному времени и избрать помазанника Божия. Возможно, об этом говорят и удивительные знаки. Среди них мироточение царских икон. Сейчас мы говорим, что Государь-Искупитель принес себя в жертву за грехи народа, подобно самому Спасителю. И вот, может быть, в этой связи уместно провести и такую параллель. Известно, что жены мироносицы помазали тело Спасителя перед его воскресением. Может быть, и сейчас сама Богородица помазывает нашу с вами Россию перед ее духовным возрождением, перед ее воскресением. А это русский Пантелеймонов монастырь на Афоне. Икона Спаса нерукотворного. Образ почернел в день убийства царской семьи. Однако осенью 99 года во время службы в храме он на несколько минут просветлевал. Афонские монахи считают, что он окончательно просветлеет в день прославления царской семьи. Я считаю, что он святой. Я считаю, что он святой, его давно надо канонизировать. Я в этом уверен. Это он. Я не сомневаюсь, что он святой. Вся его семья, они все святые. В этом можем не сомневаться. Мы в это верим. Верим, не сомневаемся, что будет, что это все произойдет. Только надо вот эту пройти этот путь надо. А для чего это все происходит? Потом понятно будет. Через какое-то время будет понятно, почему это у нас такой был период. И пройдут эти все споры, там, за счет царя, за счет всего. Потому что все станет на свои места. Эти люди, которые сейчас там его ругают, они потом будут говорить, простите, будут просить прощения, молитву служить, и все будет хорошо. А вообще, батюшка, монархия будет в России? Монархия? Конечно, должна быть. Только надо, чтобы народ был подготовлен к этому. Чтобы он принял царя не как попало, а так, как положено. Когда мы действительно, покаявшись, принесем пред престолом Божьим в своем воздыхании молитву слезную свою, когда мы постараемся очиститься от этого страшного преступления, которое совершили все мы, наша Россия возродится. Возродится и канавка, возродится и обитель наша. И я глубоко надеюсь, я жду этого времени и воздыхаю Господа, что придет время, когда, может быть, ручками сегодняшних наших сироток батюшки Серафимушки будет посажено еще одно дерево. Дерево, которое будет произрастать, возможно, рядом с этим деревом, посаженное с радостью, с любовью, с песнопением в честь прославления умученного нашего царя и исповедника нашего, который будет являться и сейчас уже является великим ходатаем за наш народ, за нашу Россию. Власть царя от Бога, и человеку не дано ее отменить. Власть царя остается узурпированной. И ныне до Земского собора, как бы долго ни пришлось его ждать, на каждом высоком собрании должен стоять незанятый трон. Да будет слово наше твердо в предыдущее лето, в роды и роды.
2 года назад двое мирян побывали на острове Зале у протоиерея Николая Гурьянова. Спросили, о чем хотели, однако этим разговор не окончился. Было наставление отца Николая Залицкого по границам России облететь с Песчанской иконы Божьей Матери. Отец Николай Залицкий из своих рук дал Песчанскую икону, которую ему привезли из Канады. И вот в церкви иконы Божьей Матери Державная, что рядом с храмом Христа Спасителя, молебен, предстоит первый в истории крестный ход-полет вокруг страны. Вскоре по храму разносится чудное благоухание. По киоту иконы государя Николая II стекают струйки мира. Тут же начинает благоухать и образ Матери Божией, именуемой Федоровская. Это происходит прямо в руках прихожанки. При этом икона чудесным образом нагревается. На плече Богородицы проступает маслянистое пятно. Мистика момента поразительна. Именно Федоровской благословляли на трон первого из Романовых. Наш крестный ход охранительный. Именно сейчас, летом 99-го года, ожидание страшных для России событий нарастает как никогда. Вспоминаются облеты с Казанской иконой Божьей Матери, которые были сделаны в самые трудные дни войны вокруг Ленинграда и Москвы. Именно после этого враг стал откатываться назад. Крестный ход продолжается вокруг воздушного корабля в аэропорту Раменское. Возглавляющий крестный ход фонарь не угаснет 6 суток. Все это время ни на минуту не будет прекращаться и молитва. Дежурный священнослужитель читает Евангелие, мирянин – псалтырь. Остальные в хвостовой части самолета стоя поют акафисты. Первый день пролетает. Позади Белоруссия, Украина, Крым. Узнаем, что над минеральными водами грозовая туча заставила нас изменить маршрут. Летели над Чечней. Ничего. В кресте, который передали нам из Оптиной пустыни, мощи многих великих русских и афонских святых. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Молим Господа о здравии тех, кто благословил этот полет. Святейшего патриарха Алексея II, архиепископа Михея, протоиерея Николая, архимандрита Кирилла, архимандрита Наума, игумена Илия. И, конечно, о здравии Сергея Васильевича Дронова. Стараниями этого благодетеля состоялся полет. Икона Серафима Саровского с частичкой мощей. Она находится на борту рядом с образом государя. Именно благодаря Николаю II произошла канонизация святого, который предрекал: «Царь, который меня прославит, будет прославлен и мною». А наш крестный полет продолжается. После Астрахани берем курс на Новосибирск, затем на Хабаровск и далее на север. Пока заправляемся в Петропавловске-Камчатском, крестный ход ступает на Камчатскую землю. По благословению наш полет проходит без лишнего шума. Однако в Анадыре, на Чукотке, к самолету подойдет не менее 100 людей. Иерей Петр расскажет. По словам афонского монаха отца Ефрема, хранитель Иверской монреальской иконы Иосиф Мунис Кортес буквально за 3 месяца до своей мученической кончины говорил, что скоро чудотворения этой иконы перейдут на образ русского царя, который обретут в России. Ровно через год после гибели Иосифа Муниса и исчезновения Иверской монреальской начала мироточить икона государя. 6 сентября эта икона стала благоухать, а 7 ноября, через 62 дня, женщина одна, моя знакомая, она стала на колени и стала молиться, просить у царя прощения за то, что сегодня такой день, сегодня наши дети, наши знакомые идут на демонстрацию. А демонстрация, если в переводе
с греческого на русский шествие бесов. Демонстрация. Шествие бесов. Встречи бесов, точнее даже. Встречи бесов. Слово это не просто такое набор звуков. Вот. И она стала на колени, стала молиться, просить прощения у государя. И потом глаза поднимает, а икона вся как росой, и мира течет. 7 струй мира текло, даже против всех законов физики. Вот так вот, костяными линиями шло. Мира, елей, масло, означает символ прощения. Для нас, для русских, что значит это явление такой иконы? Что Господь прощает русский народ. Ведь мы сейчас мучимся, мы не живем, это мучение в нашей жизни. Как долго будем мучиться? За наши грехи наших предков, за то, что попустили убийство царя, за то, что не заступились, за то, что клятву приступили. А клятва преступления карается от 3 до 4 поколений. Поколение 25 лет. И вот сейчас 4-е поколение как бы уже завершается, и замироточила икона. Значит, русский народ имеет великую надежду быть прощенным. Крестные ходы традиционно проводились во образ изгнания из рая согрешивших людей. Это потом крестные ходы русских полков, когда святой водой кропили знамена и пушки, превратились в гордые военные парады, а смиренные молитвенные ходы мирян в возбужденные политические демонстрации. Для христианина вся жизнь – крестный ход, вся жизнь – стремление заслужить прощение. Нам есть в чем каяться. В Хатанге, на берегу одноименной реки, крест. Он установлен здесь во исполнение идеи государя Николая II охранить империю такими знаками, воздвигнутыми на ее крайних рубежах. Вскоре мы встретим местную жительницу, которая побывала в нашей летающей часовне. Она с удивлением скажет: «Каждый день хожу здесь на работу, а крест вижу впервые». Крестный полет подходит к концу. Впереди Архангельск. Мы полетим над Мурманском, Соловками, Валаамом. Икона царя явит нам еще одно знамение – корону в замерзшем иллюминаторе. Я оказался участником такой милости Божией. Со мной Вадим это записали. Значит, мы вышли, я шел на дежурство в самолет. Он показывает: посмотри, радуга. Это в Заполярье. И вдруг радуга. А радуга это является именно умилостивление Бога. А еще через несколько дней наши товарищи вновь побывают на острове Залет у старца Николая. Батюшка, а на следующий год нет благословения сделать такую поездку еще раз? Помоги, Господи, да? Я не имею права сказать ничего, только радость.